ну так вы спелкуйся да что так спелкуете вот так вот ребята блокпост на белой церкви незаконные остановки добрый день друзья в последнее время патрульной полиции участились в беспричинной остановки что по данному видео хочу сказать сейчас очень тяжело стало снимать Правонарушение совершенной полицией. Так как они видят, что ведется видеофиксация, они желают счастливого пути и диалог заканчивается. Также и в этом видео они зашли не со стороны водителя, а со стороны пассажира. Поэтому зафиксировать, кто именно совершает правонарушение, мне не удалось. Также на мою просьбу предъявить удостоверение. И ознакомиться в ним, с ним, э, в удобный для меня способ мне было отказано. Привирка. патрульмантевского обликовый. Здим пункт 2. Так как установленный блок -пост... Да. Блокпост, прекрасно. А на каком основании установлен блокпост? Да, статья тридцать На каком основании? На каком основании установлен блокпост? Блин, это что такое? Можно я здесь стану? Да. Чтобы я не мешал. На иконке писали блокпост да, установленный. Да, да. Загальный блокпост. Загальный блокпост. Да, установлен для переверки документов. А документы. документы есть на блокпост? Да, есть. Да, на Есть на да. Добрый день. Это Это ваше удостоверение. Я вы во первых меня не остановили, во вторых вот это вот э, ксерокопия откуда непонятно взята мне не интересно. Вы меня не остановили, ребят, пожалуйста, отойдите. По поводу 35 статьи. Что я нарушил? Ну то все, все мы. Что я нарушил, Подскажите. для переведки документов. Да, на бухгост да. БУ. есть. Предъявите, пожалуйста, да. ваши визовые документы. Как вас зовут? Валерий. Валерий. Да. Еще раз, я с вами не разговариваю, вы меня не останавливали. Законной причины для остановки у вас нет. Все Мы понятно. Проверяем визовые документы. По поводу документы. вас, на по русскую? поводу вас. Да. Согласно 35-й статье. Да, я да. нарушил что-то? Нет. Ну, все у меня, что Нет. Выражу, выражу. Проверка документов да. незаконна да. ваша. Да. По поводу да. указов ваших кабинетов министров. Да. Ребят, я не подчиняюсь э, указам кабинета министров. министров. Вы смотрите. Вы Правила дорожного движения да. исключительно. И все, что ратифицировано Верховной Радой, может быть применено ко мне. Я... Вы народ, Украины. смотрите, я народ. Народ есть источником власти. Вы должны да, про это знать. Вы, вы гражданин Украины. А ваши распоряжения кабинета министров да. относятся конкретно к вам. У вас это не касается. Распоряжение кабинета министров конкретно к а вам вы относится. Вы Смотрите, я являюсь участником да. дорожного руха. Да. Пожалуйста, если вы меня остановили по какому-то нарушению правил дорожного движения, я, я, скажу, я готов вас ответить я... за это. Я а, скажу, вам... а просто встретить... проверки документов нету такого понятия, просто. Проверки документов. На данный момент вы мной манипулируете незаконно. Вы, пожалуйста, отойдите, не присутствуйте при нашем диалоге. Почему? Потому что вы не имеете права. Мою право на блокпосту видно наказу коменданта. Есть То Есть. Наказ коменданта для переведения встановки на место, для переведения... Предъявили, будь ласка, висковый приковетный документ. Законные, только законные закон. обстоятельства, исключительно законные обстоятельства. Все понятно? Да. Мы же не в листе с твоими Мы стоим на автобусе. Прекрасно, вы не в На данный момент Вам важко нарушение правил дорожного движения есть законная остановка. Правильный нарушение? Правильный. Я да. ничего не да, нарушил. Да, еще да. раз. Блок еще раз я и спрашиваю. Смотрите, еще раз я спрашиваю, я ничего не нарушил. Не, вы ничего не Видно, дорожный, нет. Все. Ничего не Если значит, на блок мосту проверка. Значит, того, вы не имеете права это. останавливать Но автомобили. Это является безпричинной остановкой. Ничего, это и есть нарушение. Это... Это исключительно закон, которому вы должны подчиняться. Так само и вы, громадянин Украины, Смотрите, пожалуйста, чего вы влазите в наш диалог? Вы вообще не имеете на это права. Я после пусть. Есть установленный блокпуст, есть и поитность на класс коменданта. Перейдите по документу. Есть же в законе про кубицию, статья тридцать пятая Смотрите. Если вы не согласны со мной, вы имеете право меня задержать. Почему я вас буду затримывать? Пожалуйста. Вы меня уже задерживаете. Смотрите, пожалуйста, оформляйте протокол задержания. У меня нема вас затримать протоколом задержания. Вы меня на данный момент задерживаете. Все. На данный момент вы меня задерживаете. Смотрите. Вы, если меня задерживаете, пожалуйста, оформляйте протокол. У меня будет конкретный документ на мое задержание. И ваше право определить э, э, мою э, фамилию, имя, отчество, как меня зовут, сколько мне лет. Ваше право на это дано. Три часа, пожалуйста, на данный момент. Если вас еще-то интересует по поводу моей картотеки. Оформляйте протокол задержания. Будем общаться собой. на законном уровне. А на я буду. Иступим, сейчас нет. Когда будет мой адвокат, да. будет законное решение. Вы, вы, вы я. Вы, вы смотрите. Вы не документы, выполнили. А, Во-первых, я не знаю, каким образом. Вы предъявляете ко мне законные требования. Я не знаю. Почему? Потому что все, что на данный момент, вы представились, но не показали удостоверение. Я просили, я показываю. Я показываю. Нет, вы должны. вы должны. Это ваш долг. Я плохо вижу. Я могу ознакомиться в удобный мне способ. У меня плохое зрение. Смотрите, нельзя. на данный момент удобный для меня способ. Все, У меня давайте, не точку. Выбачьте, Смотрите, -то. до свидания. Вибачте, что зупины. Ну так не Да что так? Спилкуйся? Спилкуйся. Вот так вот, ребята, блокпост на Белой Церкви. Незаконная остановка. И мы отвечаем на эти незаконные остановки законным способом. Все, спасибо, ребята. До новых встреч. Пока-пока.